Так, что тут еще у нас? Нежные цветочки. Какой-то розочки мускусной, наверное, скорее всего. Красивая роза тоже. Сочетание, вот переключилась на розочки The Pilgrim и Рене Гассини. Тоже сочетание цветов красивое. The Pilgrim, Рене Гассини. Вернемся опять к таким красавицам. Красиво. Прям даже слов нет, когда подходишь к розам. Знаменитая Августа Луиза. Красивая роза. Это что-то номер так, бутончик на одном, вот на одной ветке, на одном кусту. Вот разное здесь в розовину отдает Августа Луиза. А здесь оно вот в такой лососевый. Третий куст Эден Роуз посажен. И вообще Эден Роуз по всему розарию посадила, потому что мне нравится эта роза. Одна из любимых. Бенджамин Бриттон. Вот такой здесь у меня уголок. Один из уголков моего сада. Распуски Чарльз Дарвин. Вот так начинает он вот опускаться. Вот так вот он цветет. И вот такой вот вид моего розария. Буйство красок еще присутствует. Ну и будет продолжаться. Розы-то они вообще цветут. Вот в моем регионе где-то до октября, до конца я приезжаю, еще нарезаю себе букеты из роз. Часть моего сада. Красота. Так, идем. Вот розарий 2022. Посажен у меня на огороде. Так, вот роза немецкая Мариетта. Уже начала свое цветение. Мощная роза. Вот она у меня ничем не заболела. Покупала в питомнике Фокина. Там очень хорошие розы. Всем советую тоже покупать. Питомник Фокина шикарные розы продает. Мне очень нравится. Здесь вот из его питомника заказана вот Мариетта. Потом даже вот бирочка здесь у меня. Роза Фокина. Это лавандер айс. Низенькая пока у меня розочка. Она. Мариетта, баронесса. Это вот розочки были посажены там всего буквально 2 стволика, 2 веточки. И вот как мощно стартанула роза Мариетта. Сейчас я покажу. Вот базальник выдал. Роза Мариетта. Красивая роза. Вот такая вот у нее закрутка. Мариетта. Рядом там посажена розочка Мэриэн. Тоже из этого питомника. Она у меня упала в этот... как там его... Трава такая душистая, базилик. Вот. И красиво смотрится базилик и Мэриэн. И вот такой зеленый островок внутри. Мэриэн. Пчелка прилетела, потому что ароматная. Вот розочка. Шато Барберолис. Вот так вот. В этом году роза посещает зеленые паучки. Цветочные паучки. Пауков я вообще боюсь, но таких пауков не страшно. И вот Шато Барберолис вот так вот цветет. Это вот такая пуговка внутри.
Красивая, кстати, роза. Мне нравится нежная роза. Шато Барберолис. И вот так вот набрала роза японской селекции Коралл Желе. Гляньте, сколько бутонов. Это вот вторая волна, уже первогодка. Покупалась тоже питомник Фокина. Ну, вообще потенциал хороший у этой розы. Коралл Желе. Все полюбили розоводы эту розу. Ну, действительно, вот и красиво смотрится вон там нежная Шато Барберолис и коралловое такое Коралл Желе. Комнатная розочка была посажена тоже вот. И такой базальный побег выдала. Смородина красная, конец августа, а у меня еще смородина вон. Такие грозди смородины. Так, здесь питомник у меня Фокина и Элит. У Элиты тоже, у Василия, шикарные розы. Мне нравится. Здесь Лондон Ай распускается. Потом розочка распускается. Очень хотела эту розу. Так, забыла. Как это? Кто это? Беленькая, красивая роза. Сейчас вспомнила. Мадам Анизет. Вот. Я увидела по интернету эту розу и влюбилась. И красиво про нее рассказывает Фокина. Вот зайдите, посмотрите туда. Мадам Анизет, какая она красивая. Вот кусту 1 год. И она уже где-то 1,20 метр 30. Рядом распускается Мирхензаубер. Вот-вот откроет свои бутоны. Покупалась в питомнике Элит. Замок Черники вот открывается уже, тоже питомник Элит, 3-я волна. Мишель Друкер, питомник Элит. И вся усеяна бутонами. Вся. Дальше розочка идет. Фредерик Мистраль, но он приболел у меня. Вот пришла рассказать то, что сказали 1 год розы не обрабатывать. Я не обработала новую посадку. И вот то, что с ними стало. Заболели. Скоро распустится крем Карамель, The Prince. Знаменитая роза Spirit of Freedom. Очень тоже красивая роза. Такая набитая. Если дождей нет, то она прям показывает всю свою красоту. То головки клонит, потому что она тяжеленькая. Потому что набитая Spirit of Freedom красивая роза.